고린도전서 2장 1절로 2절의 말씀. Первое послание Коринфянам апостола Павла, 2 глава, стихи 1 и 2. 자, 우리 슬라이드 보고 함께 읽겠습니다. Будем читать вместе по слайдам. «И 형제들아, когда я приходил к вам, 너희에게 братья, 나아가 하나님의 приходил 증거를 возвещать 전하지. вам свидетельство 말과 Божие, 지혜에 아름다운 것은 не 아니하였으나 превосходстве слова 너희 или 중에서 мудрости, 예수와 ибо я 이 рассудил 십자가의 быть у 못 вас, 박힌 것 외에는 не знающим 아무것도 ничего, 알지 아니하기로 кроме Иисуса Христа, 작정하였습니다. и притом распятого». Аминь. 오늘 저는 이 말씀을 가지고 십자가의 승리라는 제목으로 나누겠습니다. И сегодня поделюсь благодатью на тему «Победа креста». 사도 바울은 이 그리스도의 십자가에 대해서 많이 강조하고 있습니다. Апостол Павел часто подчеркивает крест Иисуса. 뭐 우리도 신앙생활의 중심이죠, 중심. Это также центр нашей с вами жизни и веры. 나는 무엇을 중심으로 하나님을 섬기고 있는가? Что имеет центром вообще моего служения? 오늘 말씀을 통하여 이 십자가가 우리에게 놀라운 승리가 주는 것을 깨닫게 되기를 축복합니다. Благословляю, чтобы через Слово Божие сегодня для себя осознали победу, которую дает нам именно крест Господа. 사도 바울이 고린도 교회에 이렇게 향하여 편지를 쓰면서 Это письмо Павла к Каримской церкви. 많은 곳에 이 십자가에 대한 이야기를 계속 하고 있습니다. И он повторяет одно и то же – крест. 먼저 고린도전서 1장 18절의 말씀 Мы 보시면 прочитаем 1 главу, стих 18. 고린도전서 1장 18절 말씀 1 Коринфянам 1 глава, 18 стих. 함께 읽겠습니다. Давайте мы прочитаем. «Ибо слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас, спасаемых, сила Божья». Аминь. 십자가는 하나님의 능력이라고 이야기합니다. Здесь сказано, что крест – это сила Божья. 우리 그리스도인들은 항상 이 능력 있는 삶을 살기를 원할 것입니다. Мы, христиане, наверное, всегда желаем жить такой сильной жизнью, 이렇게 승리하고 всегда побеждать, 우리가 죄와 사망의 권세를 이기고 побеждать власть смерти и греха, 마귀를 이기고 побеждать дьявола, 시험을 이기고 побеждать искушения, 문제를 이기고 побеждать проблемы. 우리는 다 이렇게 승리하는 삶을 살기 원할 것입니다. И мы все желаем вот такой победоносной жизни. 우리의 삶의 승리가 на타나려면 А чтобы такая победа в нашей жизни проявилась, 무엇이 필요합니까? что нужно нам? 능력이 필요해요. Нам 능력. нужна сила. 하나님의 능력이 곧 십자가라고 오늘 말씀 이야기하고 있습니다. И Слово говорит, что сила Божия – это крест. 이 십자가의 가르침은요. Учение о кресте. 멸망하는 자들에게는 소용이 없다는 것입니다. Здесь сказано для погибающих оно еродство, то есть оно бесполезно. 멸망하는 자들은 어떤 자들입니까? Кто есть эти погибающие люди? 그냥 죄 가운데 태어나서 Те, которые родились посреди 그냥 греха, 그 죄 가운데 살다가 живут посреди этого греха. 그 죄로 인하여 심판당하는 우리들의 인생을 이야기합니다. Из-за греха осуждены, и вот в этом вся их человеческая жизнь. 예수님 알지 못하는 사람. Те, которые не знают Иисуса, 그들은 십자가가 뭐 대단하냐? для них крест не является каким-то таким грандиозным событием. 십자가는 저주와 절망의 상징인데 Крест – это символ проклятия и отчаяния. 그게 무슨 우리에게 능력을 갖다 주느냐? Какую силу может дать нам вот такой крест? 아무리 이야기해줘도 소용이 없다는 것이죠. То есть, как бы ни говорили этим людям о кресте, это все для них 그러나 бессмысленно. 우리는 십자가를 바라볼 때마다 Но когда мы взираем на крест, 이렇게 우리는 생각할 수 있어야 됩니다. мы можем и должны думать таким образом. 십자가는 하나님의 능력이다. Крест – это сила Божья. 아멘. 십자가 안에 모든 하나님의 능력이 들어있는 것입니다. Во кресте сокрыта вся сила Божья. 저와 여러분들이 십자가를 바라볼 때마다 Всякий раз, когда мы взираем на крест, 저와 여러분들이 십자가를 의지해서 기도할 때마다 всякий раз, когда мы молимся, опираясь на крест Господа, 하나님의 능력이 나타나는 거예요. проявляется сила Божья. 그럼 그 능력은 어떠한 능력인가? А что это за сила? 말씀을 통하여 계속 살펴보도록 하겠습니다. Давайте рассмотрим через Слово Божье. 또 고린도전서 1장 22절로 24절에는요. 1 глава с 22 по 24 стих 1 послания к 또 Коринфянам 이 십자가에 대해서 이렇게 설명하고 있습니다. поясняет нам этот крест такими словами. 고린도서 1장 22절 24절입니다. 1 глава с 22 по 24. 같이 읽겠습니다. Прочитаем. «Ибо 유대인은 иудеи 표적을 требуют 구하고 чудес, и 헬라인은 елены ищут 지혜를 мудрости, 찾으나 а мы 우리는 проповедуем 십자가에 Христа 못 박힌 распятого. 그리스도를 Для иудеев 전하니 соблазн, а для 유대인에게는 еленов 거리끼는 безумие, 것이요 для самих же 이방인에게는 призванных, 미련한 것이로되 иудеев и еленов Христа, 오직 Божью 부르심을 силу 받은 и 자들에게는 Божью 유대인이나 премудрость». 헬라이나 그리스도는 Аминь. 하나님의 능력이요 하나님의 지혜다. 여러분 유대인들은 표적을 구한다는 것입니다. Иудеи ищут чудес, здесь сказано. 그것은 바로 하나님이 살아계시는 것을 구한다는 것입니다. То есть они ищут того, что Бог это по-настоящему живой Бог. 유대인들은 하나님의 선택받은 백성이라고 하는 그런 믿음이 있었습니다. Иудеи верили в то, что они избранный Богом народ. 그들이 특별히 모세를 통하여
애굽에서 구원을 받게 되고 Через Моисея они получили спасение из Египта. 그들은 하나님께서 행하신 놀라운 기적들을 보았습니다. И были очевидцами удивительных Божьих чудес, которые Господь для них совершал. 그래서 그들이 구하는 것은 뭐냐면 Но чего искали или требовали иудеи? 하나님이 살아계신 표적, Чудеса того, что Бог действительно 바로 живой. 그 기적을 따라 살아가는 그런 사람들의 모습이었습니다. То есть люди, которые живут этими 그 чудесами. 헬라인들은 그 당시에 철학과 사상이 발달했죠. Елены, которые имели в то время развитую культуру и 그들은 философию. 말씀을 통해서 이 지혜를 거둬 지혜. И через Слово Божие, чего они ищут здесь каждого мудрости. 성경에 보면 얼마나 지혜로운 이야기들이 많이 써 В 있어요. Писании как много сокрыто таких мудрых слов. 잠언도 있고 Есть книга притчей, 전도서도 있고. есть книга 사실 Екклесиаст. 최고의 사상이나 철학가들도 И также наивысшие мудрецы и философы своего времени. 성경은 참 이 지혜로운 글이구나. Они говорили, Библия это по-настоящему очень мудрая книга. 그러면서 그 지혜로운 것에 대해서 만족을 느꼈다는 것입니다. И они были довольны тем, что есть такая мудрость. 그러나 오늘 그리스도인들에게 있어서 Но сегодня для христиан 가장 위대하고 강한 하나님의 능력이 в 무엇이냐면 чем состоит самая великая и самая огромная сила Божья? 바로 십자가라는 것입니다. Это крест. 근데 이 십자가를 볼 때 Когда мы смотрим на крест, 유대인들의 반응은 무엇이냐면 вот какова реакция иудеев, когда они смотрят на крест? 오늘 이 3절에 보니까 Стих 23. 유대인들은 거기서 거리끼 한다는 것입니다. Для иудеев это соблазн. 그래서 기뻐하지 않는다는 То есть это 것입니다. им не угодно. 왜냐하면 이 십자가는 율법, 그들이 말하는 율법, Почему? Потому что крест говорит о законе. 하나님의 뜻을 기록해 놓은 그 율법에 의하면 О законе, который для них записал волю Божию. 이 십자가는 죄와 저주와 절망입니다. И вот по этому закону крест это просто грех, проклятие и отчаяние. 십자가 그럼 뭐가 떠오르냐면 То есть когда смотрит на крест, что вспоминается? 죄입니다. 죄. Грех. 아니 저 십자가는 별로 기분 나쁜데 То есть крест это такое для нас неприятное событие, 왜 그것이 состояние. 하나님의 능력이냐? Когда почему этот крест является силой Божьей? 그들은 그것을 이해할 수 없었다는 Им 것입니다. это было непонятно. 이방인들, 헬라인들도 마찬가지. Елены или язычники то же самое. 십자가는 그들에게 있어서 지혜로운 것이 아니었습니다. Для них крест не был мудростью. 그러면 이 십자가는 어떻게 우리에게 능력이 되었고 Если так как крест для нас является силой тогда, 이것이 하나님의 지혜로운 것이 되었는데 это является премудрость Божья. 여기서 이 지혜라고 하는 것은요. То есть премудрость 이렇게 해석하면 됩니다. можно толковать так. 가장 좋은 것. Самые лучшие. 그 당시 사람들은 지혜를 구했어요. В то время люди искали мудрости. 그 당시 헬라 사상에는 지혜가 최고의 것, 최고의 것. И в то время мир Греции или Еленов искал именно мудрость. Для них мудрость была на самом первом месте. 그러니까 오늘 이 말씀 우리가 오늘날로 해석하면 Если это толковать на сегодняшний лад, 십자가는 하나님의 능력이고 крест – это сила Божья. 바로 최고의 것이에요. 최고의. Это самое лучшее. 여러분 십자가를 그렇게 인정하고 있습니까? Вы так признаете крест? 아멘. 진짜 아멘이십니까? Ну, по-настоящему амин. 오늘 이 그리스도인들은요. 이 십자가를 하나님의 능력이요 최고의 것으로 여겨야 된다는 것입니다. Сегодня должны христиане признавать крест как наивысшую, как лучшую силу Божию. 십자가에는 그럴 만한 은혜가 나타났기 때문입니다. Поскольку в кресте есть благодать, которая действительно это подтверждает. 사도 바울은 그것을 고린도 교회 성도들에게 설명해 주기를 원했어요. И это поясняет апостол Павел в своем послании к римским верующим. 오늘 이 말씀을 통해서 Через сегодняшнее 오늘 слово 우리도 이러한 믿음을 회복해야 됩니다. нам нужно в себе такую веру восстановить. 십자가는 하나님의 능력이고 То есть крест – это сила Божья. 십자가는 나에게 있어서 최고의 선물이다. И крест для меня – это самый лучший подарок. 아멘. 아멘. 이러한 믿음을 회복한다면 Если у нас такая вера восстановится, 십자가 안에 있는 그 놀라운 은혜와 승리를 우리가 체험하게 된다. тогда мы испытаем ту удивительную победу, благодать, которая сокрыта в этом кресте. 그럼 왜 십자가가 최고의 은혜요 선물일까? Тогда почему крест является наивысшей благодатью и лучшим подарком для нас? 십자가를 통하여 예수 그리스도께서 놀라운 것들로 회복시키셨기 때문입니다. Потому что через крест Господь восстановил нечто 그럼 удивительное. 예수님이 십자가를 통해서 어떠한 승리를 우리에게 가져다 주셨는가? Какую победу Господь дал нам через крест? 예수님은 먼저 이 율법의 저주에서 우리를 해방시키셨다는 거예요. Во-первых, Господь дал нам свободу от проклятия закона. 여러분 율법은 바로 법이죠, 법. Закон. 죄를 지면 Что он говорит? Если мы грешим, 이런 죄를 지면 심판이 형벌이 있다라고 하는 그런 원칙입니다. 원칙. если мы совершаем какие-то грехи, нас ожидает какое-то наказание. 그래서 율법이라고 하는 것은 사람을 다스리고 통치하는 도구였어요.
Поэтому закон — это орудие, чтобы человеком управлять, чтобы человека контролировать. 사람을 살리고 소망을 주는 것이 То 아니라 есть закон не дает человеку надежду или жизнь или спасение, 사람의 죄를 드러나게 하고 но он обнажает грех человека. 그로 말미암아 그 죄로 인하여 심판받게 하는 것이 바로 율법이었어요. И он делает так, что из-за этого греха по закону человек был осужден. 뭐 쉽게 표현하면 Проще говоря, 죄를 지으면 если человек согрешил, 대가를 지불하죠. он должен заплатить цену. 죄에 대한 대가는 반드시 지불하게 되어 있습니다. То есть определенно платится цена греха. 그게 율법입니다. Это закон. 예를 들어서 사람이 어떤 죄를 지으면 Если человек совершил преступление 이렇게 감옥에 갔다 и 오죠. оказался в тюрьме, 왜? 그 죄 때문에 감옥이라고 하는 형벌을 받게 되어 있어요. за преступление его ожидает наказание, которое называется тюремное заключение. 그리고 그 감옥에서 나왔어요. Он вышел из тюрьмы. 또 하나의 원칙은 Еще одно правило. 한 번 갔다 와서 그 대가를 지불했으면 Он заплатил за свое преступление, отсидев в тюрьме. 또 감옥에 가두지 않는다는 거죠. Из этого преступления невозможно посадить в тюрьму во второй 이 раз. 사람이 죄를 짓지 않는 이상 Пока он не совершит очередного преступления, 너 한 번 더 갔다 와 이렇게 하지 않는다는 거죠. ему же не говорят, будешь сидеть еще раз за то же 그러니까 преступление. 이 두 가지 원칙이 있죠. Поэтому есть два правила. 그러니까 죄를 지면 거기에 대한 대가가 있다. Совершаешь преступление грех, значит, должен заплатить цену за это. 그러나 거기에는 한 번 대가, 한 번만 치르면 된다는 Но 거죠. там нужно заплатить всего лишь один раз. Этого достаточно. 이것이 바로 예수 그리스도의 십자가의 원리로 다가왔습니다. Это уже приближается как принцип Христа, Иисуса Христа. 예수님께서 저와 여러분의 모든 죄를 대신하여서 Иисус понес все мои и ваши грехи на себе вместо нас с 모든 вами. 율법의 저주를 대신 십자가에 지셨다는 것입니다. И понес на крест всякое проклятие закона. 그래서 예수님이 우리의 모든 죄를 담당하시고 То есть Иисус понес на себе наши грехи 용서하셨어요. и дал нам прощение. 한 번에 모든 것을 다 끝내셨다는 것입니다. Одним разом Он совсем покончил. 더 이상 형벌을 받을 이유가 없다는 И 것입니다. более не нужно принимать за это наказание. 예수님이 죄를 짊어지셨고 Иисус понес грех. 하나님의 율법 앞에서 심판을 받으셨다는 거예요. И Он был осужден перед Божьим законом. 그래서 더 이상 율법은 저와 여러분들에게 심판할 수 없다는 것이에요. И поэтому закон более не может нас с вами судить или 왜? осуждать. 예수님이 이미 다 한 번 짊어지셨기 때문에. Потому что Иисус однажды уже все понес и все сделал. 그래서 더 이상 우리 그리스도인들은 И поэтому мы, христиане, 율법으로 인한 죄의식에서 살아갈 필요가 없다는 것입니다. не должны были жить в этом осознании греха из-за закона. 왜? 예수님이 우리의 모든 죄를 다 짊어지셨다는 것이에요. Почему? Потому что Иисус понес на себе вместо нас все наши грехи. 그것을 로마서 10장 4절에는 이렇게 설명하고 있습니다. Об этом поясняется в послании к Римлянам 10 главе 4 стихе. 여러분 이게 되게 중요한 말씀입니다. Здесь записаны очень важные слова. 로마서 10장 4절입니다. Римлянам 10 глава 4 стих. 함께 읽겠습니다. Давайте прочитаем. 그리스도는 Потому что конец закона 모든 믿는 Христос 자에게 к 의를 праведности 이루기 위하여 всякого 율법의 верующего. 마침이 Аминь. 되셨습니다. 우리를 의롭게 하시기 위해서 Чтобы оправдать нас с вами, 율법을 끝내셨다는 거예요. 끝. Он покончил с законом и сказал, это конец, все. 자, 이것이 어떤 의미냐면 Что это означает? 골로새서 2장 14절에 또 이렇게 설명하고 있어요. Колоссянам 2 глава 14 стих поясняет нам. 골로새서 2장 14절 Колоссянам 2:14. 함께 읽겠습니다. Прочитаем. 우리를 «Истребив 거스리고 учением, 우리를 бывшее о нас 대적하는 의문의 рукописание, 순서를 которое было против нас, 자여 и 버리사 Он взял его от 십자가에 못 среды 박으시고». и пригвоздил ко кресту». Аминь. 이걸 쉽게 표현하면 Проще говоря, 저와 여러분들이 살면서 지은 많은 죄가 있어요. есть много грехов, которые мы сами совершили в своей жизни. 이거를 예를 들어서 나중에 우리가 심판을 받아야 되니까 И за грехи мы должны потом все быть судимы. 하늘에 있는 천사가 Ангел с неба, 아니면 저와 여러분들 함께 동행하는 천사가 ангел, который сопровождает нас с вами, 우리 죄를 다 기록해 놓은 거 있어요. записывает все наши с вами грехи. 다 알죠, 죄를. Ну, все знаем, да, у нас есть грехи. 그럼 이 죄 때문에 심판을 받아요. И за эти грехи каждого из нас ожидает суд. 근데 저와 여러분들이 예수님을 믿었어요. Но мы уверовали в Иисуса. 예수님께서 이 죄를 기록한 모든 문서를 다 없으셨다는 거예요. И всякое рукописание, то есть перечень грехов, Иисус уничтожил. 더 이상 기억하지 않으신다는 거예요. И больше они не вспоминаются. 그럼 목사님 앞으로 짓는 죄는 어떻게 됩니까? Просто тогда что будет с будущими грехами, которые буду совершать? 이 용서라고 하는 것은요. Прощение. 2000년 전 십자가를 지시는 그 순간 Момент, когда Он взял на себя крест 2000 лет тому назад. 모든 죄는 끝났다는 거예요. В тот момент со всеми грехами уже 우리 покончено. 과거의 죄, Грехи прошлого, 지금의 죄, грехи настоящего,
앞으로 연약해서 지을 수밖에 없는 그 죄조차 Даже грехи будущего, которые мы совершаем за свои слабости, 십자가 앞에서 다 끝났다는 거예요. перед Христом со всеми ими покончено. 더 이상 저와 여러분 죄와 상관없는 사람들이 되었다는 И 거죠. более мы с вами люди, которые к греху не имеют никакого отношения. 이 얼마나 놀라운 축복의 말씀입니다. Насколько для нас это удивительно благословенные слова. 죄로 인하여 대가를 지불할 필요가 없다는 것이에요. То есть за грех больше мне не нужно ничего платить. 여러분 이것이 바로 십자가입니다. И вот это называется крест. 그래서 오늘날 우리가 예수를 믿고 구원받았다는 것은 И то, что мы сегодня, верой в Иисуса, получили спасение, 더 이상 계명을 지키거나 율법을 지켜서 구원을 얻는 것이 아니라 означает, что мы спасаемся не потому, что мы соблюдаем закон или исполняем заповеди, 율법을 행함으로 의롭게 되는 것이 아니라 не потому, что мы оправдались исполнением закона, 이 십자가의 은혜로 말미암아 а потому, что есть крестная благодать. 예수님이 저와 여러분의 모든 죄를 다 짊어지심을 말미암아 Потому что Господь понес на себе наши грехи вместо нас. 우리가 그것을 믿기만 하면 Если мы только в это уверуем, 우리가 의롭게 되어서 мы оправдаемся 하나님의 자녀가 되었다. и станем детьми Божьими. 아멘. Аминь. 근데 우리가 이것을 깊이 생각하고 묵상할 필요가 있습니다. Но нам нужно об этом глубже размышлять и думать. 아, 나는 이렇게 하나님의 은혜로 십자가의 은혜로 용서받은 사람이다. Вот какой удивительной крестной благодатью Божьей я получил спасение. 나는 의롭게 되었다. Я 나 оправдался. 하나님의 자녀가 되었다. Я стал чадом Божьим. 그럼 우리는 어떻게 살아야 돼요? Поэтому как нужно жить нам? 하나님의 자녀답게 사는 것이다. Как подобает чаду Божьему. 죄도 이기고 Конечно, есть грех, 세상도 이기고 есть мир. 문제도 이기고 Побеждать нужно все 저주와 это. 절망도 이겨내면서 Побеждать проблему болезней. 이렇게 믿음으로 살아가는 모습이 더 놀라운 승리라는 것이죠. И жить такой верой называется жить удивительной победой. 계속 반복적으로 죄를 짓고 절망하고 죄를 짓고 절망하고 실패하는 것이 아니라 Чтобы не было такого грешу и отчаиваюсь, грешу и отчаиваюсь, грешу и отчаиваюсь. 이 십자가의 은혜를 붙들고 살아가라는 Но 거죠. нужно держаться этой крестной благодати. 나는 그리스도 안에서 새로워졌다. Да, во Христе я новый. 나는 새로운 삶을 살아낼 것이다. И я буду жить новой жизнью. 이게 우리의 마음을 이끌어가야 된다는 것이죠. Это должно повести наше с вами сердце. 우리는 더 이상 율법의 저주에 얽매인 사람들이 아니라는 И 것이죠. более мы с вами не связаны проклятием закона. 이 율법은요 계속 우리를 실패하게 만들어요. Закон все время ведет нас только к поражению. 우리는 율법을 지킬 만한 능력이 없기 때문에 Потому что мы не способны соблюсти этот закон. 우리는 오직 십자가의 은혜를 통하여 살아날 수 있는 것이죠. Мы можем спастись только через крестную благодать. 이것을 한 가지 예화의 말씀을 드립니다. Я приведу один пример для этого. 이 두 사람의 사냥꾼이 있었어요. Были два охотника, 이들이 사냥을 하러 이제 산에 가서 и они поехали в город, чтобы охотиться. 한참 이제 사냥을 하려고 딱 하고 있는데 И в самом разгаре этой охоты 뭔가 멀리서 이렇게 무서운 바람 소리가 들려요. 바람. какой-то страшный ветер они слышат сзади, дует прямо на них. 멀리 뒤쪽을 바라보니까 Когда они оглянулись назад, 그냥 바람이 아니라 это был не просто ветер, 바람과 함께 불이 난 거예요. это был пожар, который двигался с такой огромной силой на 근데 이 них. 불이 점점 다가오는 거예요. И огонь двигается на этих двух людей постепенно. 그래서 이 사냥꾼이 놀래가지고 막 도망쳐 달려갔습니다. Они в испуге стали бежать от этого огня. 소리가 막 점점 다가와요. Но эти звуки все время настигают их все ближе и ближе. 이 바람과 만약에 이렇게 산불이 나면 얼마나 빠른 속도로 탑니까? Представьте пожар в горах, еще такой сильный ветер, как быстро там все воспламеняется, горит. 달려가다가 Они бегут, 너무 지쳐가지고 но они уже так устали, 더 이상 자기가 달려갈 힘도 없는 거예요. и потом не даже сил, чтобы бежать дальше. 그래가지고 이 산불이 이제 점점 다가왔는데 Их нагоняет этот пожар в горах. 한 사람은 너무 급해가지고 그냥 나무에 올라왔습니다. И один просто в спешке поднялся на какое-то дерево. 근데 이 한 사람은 그 순간 지혜를 구했죠. 이거 어떻게 여기서 벗어나야 돼? А другой человек просто для него дошло, как можно спастись из этой ситуации. 자기가 가지고 있던 성냥. Он взял спички, которые были при нем, 성냥으로 자기 주변을 태웠어요. и стал поджигать пространство вокруг себя. 한 10m 정도 이렇게 먼저 태워버렸어요. 거기. Он поджег это пространство вокруг себя, наверное, где-то радиус на 10 метров. 그 가운데 탁 숨었어요. И потом сам стал в середину этого пространства. 이제 불이 순식간에 다가왔죠. Огонь, конечно, их настиг мгновенно. 나무에 올라간 사람 어떻게 됐습니까? Что было с человеком, который поднялся на дерево? 그렇죠. Да, конечно. 타서 죽었어. Вместе с деревом он был сожжен. 근데 이미 자기가 태웠던 자리 А человек, который был в центре этого сожженного пространства, 거기에 가운데 가만히 웅크리고 있었던 사람은 он стоял просто в центре. 그 큰 불이 지나가는데 Вот этот огромный огонь, 물론 본인도 좀 뜨거웠겠죠. конечно, он чувствовал его жар, 그 불이 그곳을 지나갔어. но огонь прошел мимо него. 이미 태울 것이 없기 때문에 Поскольку там не было, уже было ничего там поджигать. 제가 먼저 그것을 태워버렸죠. Он уже сам все поджег вокруг себя. 그러면서 그 불이 지나갔다는 거예요. И огонь прошел мимо этого человека. 심판의 불이 지나갔다는 거예요. То есть прошел огонь суда. 여러분 이 하나님의 율법의 심판은요.
Закон суда Божьего 우리를 쫓아오는 산에서 난 불과 같습니다. подобен такому пожару в горах. 우리 인생을 살아가면서 힘들게 살아가죠. Мы с вами живем, конечно, в таких трудностях. Всем 항상 очень 우리 тяжело. 가운데는 어떤 문제와 죄와 어떤 이런 심판들이 끊임없이 우리에게 다가와요. Всегда проблемы, трудности в виде суда приближаются к нам. 근데 그 산불에서 타지 않고 죽지 않고 살아난 그 사람은 어떻게 그걸 살아났습니까? Но как охотник выжил в этих горах во время такого пожара? 이미 다 타버린 자리에 있었어요. Он был в том месте, которое уже было сожжено. 그 타버린 자리가 어디냐면 А что это за место? 이미 심판이 지나간 자리, Это место, где суд уже состоялся, 이미 모든 것이 끝난 자리. где уже все совсем покончено. 그곳이 바로 그리스도의 십자가라는 거예요. Это крест Иисуса. 아멘. Аминь. 그 십자가에서 이미 모든 것을 한번 다 이루셨다는 것이에요. Потому что на кресте однажды Он уже все совершил. 2000년 전에 예수님이 십자가에 짊어지심으로 2000 лет тому назад Иисус взял крест на себя 하나님의 심판의 벌을 이미 다 받았다는 것이에요. и принял на себя этот огонь суда Божьего. 그것이 이미 불타버린 자리예요. Это место, которое уже сожжено. 그래서 십자가는 죄와 저주와 절망이 사라진 곳이에요. Поэтому крест — это место, где грех, проклятие, проблемы, отчаяние 그 закончились. 모든 것이 끝난 자리예요. Со всеми этими делами уже там покончено. 마찬가지로 질병과 더러운 문제들과 악한 모든 것들이 끝난 자리라는 것이에요. Это место, где с грязными болезнями, проблемами, немощи уже полностью закончено. 그러므로 저와 여러분들이 그 십자가를 우리가 받아들이는 거예요. Поэтому мы принимаем в себя именно вот такой крест. 그래서 그 심판의 불로 인하여 지옥이죠, 지옥. 심판의 결과는 지옥인데 Огонь суда Божия приведет людей в ад, 곧 죽음이죠, 죽음, то есть 사망. смерть. 그 사망조차 그것을 이기고 승리한 부활이 나타나죠. 부활. Но в кресте проявляется сила воскресения, которая побеждает даже такую смерть. 여러분 바로 우리는 그 자리에 있다는 십자가. И мы с вами стоим именно в том месте, которое называется крестом. 그러면 저와 여러분들이 십자가를 이렇게 받아들이면 Если мы принимаем в себя крест, 우리에게 하나님의 그런 부활과 새로운 생명의 승리가 나타나게 되어 있다. тогда у нас проявляется воскресение, победа и новое начало Божье. 심판은 지나가고 Суд прошел мимо. 죄와 저주와 절망은 지나가고 Грехи, проклятия, отчаяния прошли мимо нас. 오직 그곳에 새로운 생명과 부활의 역사가 나타나게 된다는 И у 것입니다. нас совершается действие только нового воскресения, восстановления жизни. 여러분 그것이 하나님의 용서고 사랑이고 은혜라는 것이죠. Это прощение, это благодать, это любовь Бога. 저와 여러분들이 그 십자가를 붙들고 살아가야 됩니다. И нам нужно поэтому жить, держась этого креста. 그 십자가의 은혜가 이미 우리에게 있는 줄 믿습니다. Я верю, что у нас уже сошла эта благодать креста. 아멘. 아멘. 여러분 십자가의 능력으로 율법의 심판은 우리에게 나타나지 않는다는 것이죠. Благодаря силе креста в нас проклятие закона или огонь суда не проявится. 죄로 인하여 심판받을 수밖에 없는 율법의 저주가 이미 사라졌다는 것입니다. Проклятие закона, которое приходит из-за суда, уже исчезло для нас. 율법의 저주 아래 있었던 모든 것이 변화되었다. И все, что было под проклятием закона, изменилось. 어떤 것이 변화되었나? А что именно изменилось? 죄가 변하여 Грех изменился 의로움이 되었고, и стал праведностью. 저주가 변하여 Проклятие изменилось 축복이 되었고, и стало благословением. 죽음이 변하여 Смерть изменилась 생명이 и 되었고, стала жизнью. 아멘. Аминь. 가난이 변하여 Нищета изменилась 풍성으로 부유함으로 и 변화되었고, стала богатством, изобилием. 절망이 변하여 Отчаяние 소망이 изменилось и 되었다는 стало 거예요. 여러분 이것이 надеждой. 십자가인 것입니다. Это все крест. 아멘. 아멘. 여러분 십자가를 우리가 함께 품게 되면 Если мы в себе вынашиваем вот такой крест, 우리의 삶에 막 문제가 있어도 то какая бы ни была проблема в нашей жизни, 주여 내가 십자가를 바라봅니다. Господь, я взираю на Твой 내가 крест, 십자가를 의지합니다. я опираюсь на Твой 그러면 крест. 문제가 변하여 И тогда проблема изменяется 응답의 역사가 и 나타날 거예요. становится ответом. 우리의 질병이 변하여 Болезнь меняется 치유가 나타날 и 거예요. проявляется исцеление. 우리의 절망이 변하여 Отчаяние 여러분, изменяется 소망이 나타나게 될 и 것이에요. появляется надежда. 여러분, 이것이 십자가인 것입니다. Это все крест. 여러분 십자가를 바라보십시오. Взирайте на крест. 우리를 살릴 것은 십자가밖에 없습니다. Только крест может спасти нас с вами. 여러분 우리는 이미 심판의 모든 것들 다 지나간 사람들이에요. И то, что касается суда, уже прошло мимо нас всех. 우리 안에 그리스도가 있기 때문에, Потому что в нас есть Христос. 우리 안에 그 십자가의 은혜가 있기 때문에, Потому что в нас есть благодать креста. 예수 그리스도의 용서와 사랑과 은혜밖에 우리는 의지할 것이 없다는 것이죠. Мы можем только опираться на прощение, на любовь, на благодать, на спасение 여러분 Христа. 십자가를 의지하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, что могли мы опираться на 그래서 крест. 사도 바울은 내가 오직
십자가만을 자랑한다. Апостол Павел говорит, что я буду хвалиться только 내가 крестом. 오직 십자가의 은혜를 너희에게 전하기 원한다. Я вам желаю передавать только одно, крестную благодать. 여러분 우리 신앙생활도 마찬가지예요. И также в нашей жизни веры, 우리는 오직 십자가를 의지할 때 когда мы опираемся только лишь на крест, 우리는 죄와 사망과 저주와 절망에서 벗어날 수 있어요. когда мы избавляемся от греха, от смерти, от отчаяния, 그 깊은 죄의식과 실패에서도 벗어날 수 있어요. избавляемся от глубокого сознания греха или поражения. 사람은 계속 죄 가운데 있다 보면 실패와 그런 절망감이 계속 찾아옵니다. Если человек пребывает постоянно во грехе, он думает только об одном – отчаянии и поражении. 내 인생에 이렇게 고민, 내 인생에 이렇게 문제가 많을까? Почему в моей жизни так много проблем? 난 항상 이렇게 실패밖에 없지. Почему я всегда неудачник? 우리 육신을 의지하기, 우리 세상을 의지하면 실패할 수밖에 없어. Когда опираемся на свою плоть, на этот мир, мы обречены на поражение. 그냥 나무에 올라가면 살 수 있을 거라고 생각했죠. И мы думаем, я заберусь на дерево, я там смогу выжить. 세상을 의지하는 것들. То есть мы опираемся на мир. 결국 거기서 다 타버립니다. И в итоге все это просто сожжено огнем. 어제 그리스도 앞에 나아갈 때, Идем только ко Христу. 십자가 앞에 나아갈 때, Идем только ко Христу. 십자가에만 구원이 있고, Потому что только в кресте есть 십자가에만 승리가 있는 줄 спасение. 믿습니다. Только в кресте есть победа. 아멘. Аминь. 오늘 우리 그 십자가의 능력, 그 은혜를 체험하는 시간이 되길 축복합니다. Благословляю, что могли сегодня в себе переживать эту благодать и победу креста. 여러분, 이 성찬이 바로 그런 의미, 성찬. И это означает именно причастие 주여, сегодня. 주님이 나의 모든 죄를 짊어지시고 То есть, Господь, Ты понес мои грехи вместо меня. 율법의 모든 저주를 짊어지시고 И Ты понес всякое проклятие закона вместо меня. 주님이 나를 대신하여 십자가에 죽으셨습니다. Ты вместо меня умер на этом кресте. 그리고 주님이 나를 대신하여 부활하셨습니다. И вместо меня Ты воскрес. 나도 주님과 함께 부활했습니다. Господь, я с Тобой тоже 내가 воскрес. 주님과 함께 십자가에 죽었고 Я с Тобой умер на кресте. 나는 부활했고 Я воскрес с 나에게 Тобой. 새로운 생명이 있고 И у меня есть обновленная 하나님의 자녀가 жизнь. 되어서 Я стал чадом Божьим. 하나님의 축복을 누리고 살아갑니다. И я живу, наслаждаясь Божьим благословением. 이것이 바로 성찬의 의미. Вот это значение причастия. 오늘 우리가 주님의 몸과 피를 먹고 마실 때 И сегодня, принимая тело и кровь Господа, 우리에겐 새로운 능력이 나타나길 것을 축복합니다. благословляю, чтобы в нас проявилась новая сила. 그것이 바로 십자가의 능력인 것입니다. Это крестная сила. 아멘. Аминь. 십자가는 하나님의 능력입니다. Крест – это сила Божья. 십자가는 하나님의 승리인 것입니다. Крест – это победа Божья. 십자가는 가장 좋은 것입니다. Крест – это самое лучшее. 그 십자가의 능력 우리가 함께 할 줄 믿습니다. Я верю, что с нами пребывает сила креста. 아멘. Аминь. 우리 함께 성찬을 준비하며 기도하겠습니다. Мы будем молиться, готовясь к причастию. 자, 오늘 우리 성찬을 대할 때 И во время причастия 그렇게 믿음으로 대하기를 축복합니다. я благословляю, что могли мы такой веры принимать причастие. 나는 주님과 하나입니다. То есть, Господь, я с Тобой одно целое. 주님의 몸과 피를 먹고 마십니다. Я принимаю, Господь, Твое тело, Твою кровь. 내 안에 십자가의 은혜가 있습니다. И во мне есть благодать креста. 나는 십자가를 의지하며 믿음으로 승리하겠습니다. Помоги, Господь, опираясь на Твой крест, веря в Него, 우리 побеждать 함께 мне. 말씀 생각하면서 기도하시고 Будем молиться, вспоминая Слово, 성찬을 준비하는 마음으로 기도하겠습니다. и также молиться, готовя себя к причастию. 함께 기도합니다. Молимся. Господь, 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 благодарим Тебя за Твое Слово. Помоги, Господь, как говорит Павел, хвалиться только 하나님이신 Иисусом 우리가 Христом, 믿음으로 пред Тем 기도합니다. распятым.